кто-то плавал, что ли, на лодке. Только камышей не было. Я вообще так-то в лодке держу чистоту. Фетр тройка. В контейнере. Хотел сеть взять, поставить. Да, времени нет. Скоро темно будет. Возиться неохота савочки. В следующий раз, когда похолоднее будет руки мерзнуть. Вот тогда кайф самый. Ну вот, забрались камыши, затащили лодку камыши. Все нормально. Будем ждать утку. Надо попить чайку.
Ну, я думаю, что утка будет, когда темно будет. Ну, видно еще будет. Но на камеру уже не видно будет. Но, мне кажется, она на полях вся. В темноте полетит на озеро. Сейчас, короче, камеру поверну на чуть-чуть, а вдруг подсядут какие-нибудь, чтобы... Ну, вот как-то так. Что-то ни одной утки я вообще не видел. Вообще ни одной. Ни вдалеке никак. Когда заплывал, даже не взлетела. Ну ничего, может. Может и пойдет в темноте. Чучело заклеил, которого вот раскрашивал. Вроде не тонет. Вроде заклеилось. Сейчас уж, наверное, таких резиновых чучел-то и, наверное, и нету. Все пластмассовые в основном. Дорогие они, пластмассовые. Это резиновое чучело, это СССРовские еще. Батя еще с ними стрелял уток.
сегодня звал, говорит, не поеду, съезди на разведку. Неохота ему. Еще что ли поманить? Зараза сидела, прямо на меня летела. И как всегда промазал. Взлетела вон оттуда, с того берега. Утка в кадр не попала. Ну, ладно. Уже потемнело. Нормально притемнело. Может в темноте что и будет? Пойдет, может? Кто-то с пятизарядки долбит. Может и к нам прилетит. Как раз впереди нас кто-то стреляет. Высоко. Вон как высоко идут. Вон целый табун. Это большая высота. Очень сильно высоко. Чтобы их достать, на зенитки торкать.
Но нифига нету. Че, я зря приехал, что ли, сегодня? Вот такое вот болото. Болото. И все, и пошел выход в озеро. А вот это все камыши, это не берег. Это лабзы плавают. То есть пешком пройдешь по этим лабзам. Одну наманил утку, как раз на меня летела. Промазал. Второй осечка. Надо смотреть ружье. Что-то с ним неладное. Вот сзади тоже непролазная лабза. Не пойдешь. Не пролезть, короче. Провалишься, утонешь. Сетку не стал сегодня брать. Времени мало. Да и потом проверять, возить на... Ладно. В этот раз так съездим. Вот утки нет. Совсем вот табуны высоко прошли и все. Так какая-то налетела. Манок выманили. Наманили. Больше и нету. Так, все, приехали на пристань. Выключил камеру, так как было уже темно. Ну, для камеры снимать темно. В общем, я подбил одну уточку. Такие вот уточки налетели на меня. Хорошая. Вот такая вот уточка. Замечательная. Ну и все, и больше нифига не было. Сейчас собираю чучела из лодки он в мешок. Ну и все, едем домой. Давайте, всем пока, до скорой встречи.